Всем привет! Сегодня мы будем разбирать двигатель этого мотоцикла. Многие из вас, кто состоит в нашей группе ВКонтакте, либо в WhatsApp, знают, что вчера произошло несчастье, и этот мотоцикл встал на ходу. Перед этим, конечно, у него были звуки. Человек ехал ко мне, чтобы я послушал, и в итоге он прекратил ехать и заводиться. Поэтому давайте попробуем разобраться, в чем дело. Для начала разберем верх мотоцикла и снимем клапанную крышку. Посмотрим, как у него стоят метки. Снимаем бензобак. Теперь откручиваем клапанную крышку. Тут уже болтик кто-то не родной поставил. Почему-то. Не помню, ремонтный, что ли? Как так? Да, видите, вот таким образом произвели ремонт сорванной резьбы в крышке распределительного вала. Мастера какие-то. Интересно, где это сделали? В Японии или уже здесь? Мотоцикл прошел 44 тысячи, насколько я помню. Сейчас мы компрессором дунем слегка. Пошумим. Откроется нам истина или нет? Делаем ставки, господа. Гремел снизу. Лучше бы это гремело сверху. Блин, тут болт еще какой.
крышечка слетела. Крышечка слетела. Так. Первичный осмотр показывает, что все нормально. Сейчас мы выставим фазы ГРМ. О том, как это делается, вы можете посмотреть на видео по замене цепи ГРМ. Вот, а пока я откручу сам эти пробки с левой стороны. И выставлю метки. Вот, сейчас стоят. Интересно, что у нас там. Тут у нас тоже все четко, как в аптеке. Раз, два, 17 зубцов. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Все верно. Сейчас еще раз посчитаем. Перчатка грязная, не особо хочется лезть. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Все четко. Цепь ГРМ, насколько я слышал, недавно меняли. Вот, как-то так. Вот, поскольку никаких ошибок в ГРМ мы не нашли, а стук был, будем лезть дальше. Первое, что я думаю, нужно будет слить масло, посмотреть наличие стружки. Наверное, это много нам покажет. Итак, сольем масло, посмотрим, что там внутри, как говорится. Взяли чистую корзинку. Канистру. И начинаем, кто ж так затягивает мастерски. Сейчас проверим, что стечет. Жалко, что мотор холодный. Вот, будем считать, что масло мы слили. Так, смотрим на масло. Тут тоже я особых стружек-то и не вижу. Какое-то херовое оно, конечно, по цвету. Сейчас посмотрим, что у нас в фильтре в масле. Весь фильтр загажен латунной отработкой. Скорее всего, мотору, коленвалу пришел конец. Поэтому продолжаем разбор. Снимаем ГБЦ и цилиндр. И тут тоже латунь. Вон она вся. Видно, что она стекает. Переливается. Вон. Очень
похоже на коленвал, скажу я вам.